Пишу тебе оторванной рукой. В Москве сплошной парад красивых женщин. За каждой будто рай земной обещан. А я глаза оставил за тахтой. Как эта осень затянулась скво, не додышаться свежестью распада. Порхает нос по скверам Москва-бада, и воздух густ под крыльями его. А где-то на танцполе в глубине, между колонок, дышащих басами, ступни дабстеп отплясывают сами, и Москва-Сити весь в ночном огне. Луна блестит, Глен Гульд себе поет для гопников из химкинских высоток, над домодедовской глиссадой соток для дачников, для всех, кто не уснет. И где-то в Химках, кажется, одно ночует ухо, кажется, другое устроилось на поле за Похрою, и лунный баф играет ноту до. Осколки сердца с пола подмету, зашью в красивый аленький мешочек. Когда б желал я лучших оболочек, то пропустил бы эту красоту. Лишь то, что не пощупать, не отнять, твой сон спокойный сторожит всецело. Проснешься ты, душа починит тело, как взрыв в кино, проигранного вспять. Когда Лубянка станет лугом, когда утопия утонет, мы все же встретимся друг с другом, там, где сейчас прожектор стонет, там, где ревут автомобили, и кто-то превышает скорость, мы будем из травы ковыли плевать в Останкинскую пропасть. Перекошенный берег Крыма едва различаю за дымкой тумана. Рана, старая кинокартина, драма, правда на языке, горьким зернышком тмина. Мама, я сделан из пластилина. Мама, с берега дует ветер, холодно верить, пора, рано. Прости, я ведь думал, еще не время. Прости меня, мама.